Вот здесь нужно сейчас все это очистить. Мы здесь будем делать укрытие. Сейчас ставим опоры слева и справа. Вот так вот выглядит наш промежуточный вариант. Коробочек наш готов. Снег туда попадать не будет. Значит, изнутри можно спокойно сейчас вскрывать. Сейчас чай попьем и будем работать дальше. Опа! Вот так вот выглядит пока черновой проем. Сейчас будем выставлять стойки и потом будем все это утеплять.